для Бога нет ничего невозможного. И есть замечательная история, как женщина исцелилась от страшного диагноза Емелита. Это гниение костей. В течение семи лет врачи не могли ничем помочь, но когда произошла встреча с Божьими людьми, которые привели ее в живую церковь, она приняла Бога в свое сердце, искренне покаялась. Господь исцелил ее, дал свободу от зависимостей. Он может исцелить любую болезнь, когда мы верны Ему и не противимся Слову Божьему. Бог дает спасение, исцеление, благословение во всех сферах, чтобы человек начал Ему служить. Но, к сожалению, приходит ослепление, материальные цели, за которыми стоит дьявол, затмевают планы и волю Божью. Приходит обольщение дьявола. Жить так, как я хочу. Уходит память, совесть. Человек забывает, откуда Бог его вытащил. Материальные блага не могут принести радости. Внутри появляется пустота, поселяется мрак в сердце, возвращаются диагнозы. И знаете, Бог гордым противится, смиренным дает благодать. И только через покаяние, смирение, поставив Слово Божье на первое место и послушание людям Божьим, Через служение Господу в сердце возвращается мир, покой и благословение во все сферы жизни.